Добрый вечер, как слышно? Спасибо. Thank you. Welcome. Добро пожаловать. Мне уже можно задавать вопрос? Can I start asking the question? Yes, yes. Да, пожалуйста. Мы в прошлом году имели очень небольшое общение. Я уже начала говорить по-английски почти. Вот. Меня это очень заинтересовало. Я хочу продолжить этот разговор. Но в этом году у меня другой вопрос. Last year we had a little conversation with you, and I got very interested. So this time I want to continue conversation, and here is my question. Насколько я понимаю, вопрос это просто способ наладить некоторые содействия, некоторый контакт, да? As far as I understand, all that questions is just some kind of method to set up a contact, some interaction between. Ну, вопрос будет такой. Мы вчера говорили о покое, а в русском языке покой и воля, они сплетены очень сильно. Yesterday we were talking about peace, and in Russian language these notions, peace and will, they are very much connected. Peace and will? Yes. Like will to do something. No. Нет, в русском языке покой и воля — это классика. Вот. Вопрос, что такое воля и что такое свобода воли? Okay, and then there is a question, what is the will and what is the freedom of will, freedom of choice? Because in Russian it sounds freedom of will. Then there is a freedom of will. What is the will? What is the freedom of will? See, the question, it is, for whom is free will? Вопрос в следующем. А для кого существует, для кого может существовать свободная воля? Whose free will is it? Чья это свободная воля? Yes, no, who is choosing? Кто выбирает? Кто чего-то желает? Можно говорить? Yeah, that's the question. But not, I'm asking you this question. Я понимаю, что там есть вот экзистенс, который он не желает, он просто есть, да? I do understand that there is existence and it doesn't desire anything, it just is. Yeah, but the choices come from there. Да, но выбор, он как раз происходит оттуда, из существования. There's no one that is choosing. Нет никакого некто, кто бы выбирал. The choice, as everything else, just happens. Может быть, то там есть выбор, он просто происходит, как и все остальное. То есть там есть некоторая возможность, и там же происходит выбор. So then there is some possibility there, and then some choice is possible. Uh-huh. There is a choice. There some is a choice. Some possibility is there in this existence. It means that then some choice is possible. Well, it is something like this. Что-то вроде того. You can unconsciously choose from the past. Вот, на самом деле что-то вроде следующего. Ты неосознанно можешь выбирать что-то из прошлого. Or just be conscious of this moment and something will emerge spontaneously, the so-called choice will come by itself. Или просто оставаться осознанно и осознавать данный момент, и тогда само по себе что-то проявится спонтанно, и так называемый выбор произойдет. Both happens by itself. И то и другое происходит само по себе. Whether you choose more of the past? То есть выбираешь ли ты из прошлого? Mm-hmm. Да, понятно, что выбор может быть происходить на основе прошлого опыта. Да? Yes, it's clear that choice can happen relying on past experience. Of course, how can you choose something that you don't know? На самом деле ты не можешь выбрать, не зная чего-то. На спонтанность понятно. Там уже выбираешь, что там не выбираешь, там принимаешь то, что пришло. Spontaneity is clear. You just choose whatever comes. Anything that comes, so there is only this to anything choose. Anything that comes, you don't have to choose. Is anything that comes is coming, you don't have to choose. Извините, вы сказали, выбираешь или принимаешь? Выбираешь. Okay. На самом деле, ну, принимаешь. Там нету выбора, да. Там нету выбора, оно же уже пришло. Спонтанное, оно безвыборное. Yes, so spontaneous is choiceless. Spontaneity is choiceless. Да, спонтанность без выбора. See?
And even though an action takes place. И несмотря на это, действие происходит. But you don't choose from the past. Но при этом это такие действия, которые не исходят из прошлого. It is something like this. Вот что-то наподобие следующего. You're in the supermarket. Ты в супермаркете. Okay. And then you are in front of the shell. You are going to buy shampoo. И, допустим, ты пришла за шампунем, и ты See? Стоишь перед полками. Okay. And then is one here and another there. Вот один шампунь, и вот второй шампунь. And then this one or that one. И ты думаешь, этот или другой? Maybe this one. Наверное, этот. Let's see. Посмотрим. And you read, la-la-la-la-la. Читаешь, что see? Там? And say, let me see this one. Сейчас посмотрим and you другой. Read all ingredients and la-la-la. See? Так, читаешь. Well, I think this is better than that one. И говоришь, я думаю, второй лучше, чем первый. This is better quality. Лучше качество. See? But this is too expensive. Но он слишком дорогой. So I cannot afford it, so I will choose this one. Не могу себе позволить, выберу другой, первый. See? Now imagine that you have that on a movie, on a video. А представь, что то же самое происходит в кино, как бы в фильме. And on the video you can hear the thoughts. И в этом видео запись происходит, а ты можешь слышать мысли. The story. То есть историю о происходящем. And the chooser, which is also part of the story. И ты можешь слышать этого выбирающего, который точно так же является частью истории. What if you mute the story? Sorry? If you mute the story. Но если ты выключишь эту историю, если ты уберешь звук, you will see only a body. Все, что будет видеться, только тело. And moves away. Которая вот это вот совершила и ушло. No. Try to understand what I'm saying. Постарайся понять, о чем я сейчас. Я понимаю. The chooser. Выбирающий. As a person. Как личность. As an individual. Как некий индивидуум. Doesn't exist. Не существует. Because the person is the thought. Потому что личность — это не что иное, как мысль. See? And the thinking about choices is also thoughts. А мысли по поводу, что выбрать, — это тоже мысли. Are you following? Понимаешь? This mental activity. И вся эта работа ума. Gives the impression that there is someone there that is choosing. Создает впечатление, что есть некто конкретный, кто может выбирать. Ну, у меня такое состояние, что я могу вот это вот все производить отдельно, при этом даже не наблюдать, а просто присутствовать при этом, при всем. Производить отдельно? Ну не задействовать. Что-то внутри не задействовано. Отстраняться. I'm in such a state that I can do, I can perform all this and still like not being fully in that, like being little bit in aside. No. In this is in the real absence of sense of individuality, there is no one even that see from a side. Нет, на самом деле, когда действительно отсутствует чувство разделенности, чувство индивидуальности, нету даже вот этого вот ощущения, что ты отстранен. From what I'm speaking or about what I'm speaking, there is no I or me in it. Оттуда, откуда я говорю, там даже нету никакого меня. Нету никакого «я» отдельного, из которого бы это исходило. А как раз об этом я и говорю. No, try to understand this. It's very important. Попытайтесь это понять, потому что именно это очень важно. Because otherwise we go on unconsciously repeating the same patterns of behavior. That is karma. Иначе мы будем продолжать воссоздавать одни и те же шаблоны поведения, как раз этого создавания есть карма. Repetitive stories. Повторяющиеся истории. Same action, same reaction, same emotion, same. Уф. Одни и те же действия, реакции, эмоции. То есть вы свои действия наблюдаете извне, в смысле вот отсюда. Вы наблюдаете то, что вы делаете, что делается вами. So what about you? You observe all your action from somewhere here. All what is done by you is observed from somewhere here, kind of from inside, she said.
that's not point. If I tell you yes or no, it will not help you. Понимаешь, если я тебе отвечу да или нет, это не поможет. And don't take, and you will take my whatever I say as a point of reference. Потому что тогда это станет для тебя примером для сравнения, если я тебе отвечу на такой вопрос. Oh, now I am like Caesar. И что, то есть какой-то будет пример, ага, вот теперь я как Цезарь. And then you will compare what I told you with your future actions. И ты будешь, то есть ты будешь сравнивать то, что я тебе мог бы ответить, со свои будущие действия, ты будешь сравнивать с этим? Нет, я пытаюсь разобраться в своих существующих действиях. У меня бывают спонтанные действия, когда я с удивлением наблюдаю, что я делаю, что я говорю. I'm just trying to figure out my own actions, because sometimes some actions happen through me. They're spontaneous, and I'm amazed to see what I'm doing or what I'm talking. But who is me? Through me whom? А через кто делает? Вот кто это такой, кто... Не знаю. С изумлением наблюдает. I don't know. Нет, с изумлением наблюдает мое, то, что называю обыденным сознанием. Well, what is observing with amazing is that which usually I call my consciousness. Mm. And whose consciousness is this? А твое сознание, а чье твое? No, we are on the right track. Моё. Mine. Exactly. It's mine. Exactly. The question is my who. Правильно, всё правильно. Мы двигаемся в правильном направлении. Но вопрос моё. Кого меня? Who is conscious? Кто осознаёт? Or unconscious? Или не осознаёт? Нечто такое, которое... может это как-то проанализировать. Something that can analyze. Удивиться. Something that can be amazed. No. Нет. No. Среагировать на это. Have some reaction. Wait. You, I don't know, guys, if you understand my question. Подождите. Я не знаю, понимаете ли вы точно, о чем я спрашиваю. На что указывает вопрос? I want you to see. Я хочу, чтобы ты сейчас посмотрела. Now. Прямо сейчас. Right. Я могу туда посмотреть. Не могу? Могу. I can look there. Я могу туда посмотреть? Okay, I can look there. Yes, who is conscious? Кто осознает? Там нет слов. There are no words there. Но оттуда происходит действие. But actions happen from there. Yes, definitely. Да, точно. Так и есть. Мой вопрос в прошлый раз был такой. Any effort? Effort. You mean, any effort in the action? А когда действие оттуда происходит, возникает ли напряжение? Нет, они легко происходят. No, they are coming smoothly. Exactly, spontaneously. Mm-hmm. Правильно, спонтанно, да? Ну да. Yes. Even the apparent effort. Даже видимое, когда кажется, что ты прилагаешь усилия. Is effortless. На самом деле нет напряжения. Да там даже усилий нету. Я говорю, я со стороны только могу наблюдать за ними. Вот. Да, нет напряжения. Mm-hmm. Yes, there are no any effort. And like it happens, and I can watch it from a side. All what happens, all these actions. From a side. Со стороны. Is it separate from you? А эти действия они отделены от тебя? Is it? Да. Yes, they're separate. Actions are separate. No, it can't be. Так не может быть. Вот давай здесь как раз остановимся. See, is this action? Вот смотри, вот эти действия. Separate from the space on which this action is happening. Разделены ли они от пространства, в котором они происходят? Нет, они не отделены от вас. This is a very important question. Those actions, they are not separate from you. No. You see, you are not even listening. Нет. Вот видишь, ты даже не слушаешь. See, let's approach to this carefully. Давай очень аккуратно подойдем к этому. What is happening in this space? Все, что происходит в этом пространстве, is outside of the space or is in the space? Оно происходит вне пространства или в пространстве? Is whatever is in the space separate from the space?
И то все, что находится в пространстве, оно отделено от пространства? Нет, оно не отделено. No, it's not separate. Can you separate a wave from the ocean? То есть можно ли отделить волну от океана? Can you separate this table from the wood that is made of? Можно ли разделить древесину и что-то деревянное, допустим, деревянный стол? You can say, oh, there is one finger. Ты можешь сказать, вот палец. Two fingers. Вот два пальца. Three, four, five, six fingers. Три, четыре, пять, шесть. And my hand is moving. И вот моя рука, она двигается. Is the hand moving? Это рука двигается. It's only a hand. Только рука. No, please, seriously. Otherwise we're going to play with this. And this is why we don't realize this, because we play with knowledge. Нужно отнестись сейчас очень серьезно и внимательно, потому что иначе мы как бы начинаем играться с этим знанием. Is it one finger, one nose, one eye, one ear, or is the whole thing is one body? Неужели это так, что один палец сам по себе, нос сам по себе, рука сама по себе, или это одно целое тело? Тело целое. The body is whole. Exactly. Правильно. So is what happens separate from the source? Тогда происходящее, может ли оно быть отдельным от источника? Если мы берем existence, оно не может быть. If we are talking about existence, it cannot be separate. Something exists. Что-то существует. And that which exists is conscious. Это нечто, что существует, оно осознанно. And that which exists apparently is conscious of something. И то, что видит, как кажется, оно что-то осознает. Mm-hmm. Are these apparent three separate? That which is conscious, consciousness, and what there is consciousness of. И вот то, что осознает, и то нечто, что она осознает, только кажется, что это отдельно, что они раздельны. Can you separate experiences from the one that is conscious of experiences? Можно ли разъединить переживания от того, кто испытывает, проживает? You can see this non-existent separation. То есть, если ты сможешь заметить вот эту вот разделенность, которая на самом деле не существует, она только кажется, что существует, но на самом деле ее нету. There will be no more questions about anything. Если ты это увидишь, то тогда все вопросы уйдут. The experiencer, the apparent experience is a thought. I. Это только происходит какое-то переживание. Тебе кажется, что это переживание, и оно может, то есть, например, это мысль я. That is the subject. И вот эта мысль я, это субъект. And you are the object. А вот ты объект. See? If this I is quiet. А когда это «я» тихое, means it is absent, другими словами, оно отсутствует, is there subject and object? Можно ли сказать, что есть, остается субъект и объект? Когда нету «я», когда оно тихое, когда оно молчит, ощущается ли наличие субъекта и объекта? I don't mind to talk with you guys. Я не против с вами беседовать, ребята. But if you're going to talk about this as it is a coffee time conversation, it would not work.
Но это не сработает, если мы здесь будем говорить, как будто бы мы просто сидим в кафешке и обсуждаем что-то. Нет, As long as I have time and energy, I am willing to talk to anyone about this. Пока у меня есть силы и время, то я всегда готов говорить об этом с кем угодно. Whoever wants to realize this truth, I am in. Я за, я всегда всеми руками за, кто бы не хотел понять, постичь эту истину. Я весь ваш. But if we play around, но если мы начинаем играться вокруг да около, then it doesn't work. It will not work. Понимаете, оно тогда не будет работать. Я сижу и просто пытаюсь ощутить все это, вот, что говорится. I'm just sitting here and trying to feel what you are talking about. No, I don't want you to feel anything. Но я не хочу, чтобы ты ощущала. This cannot be a feeling. Потому что это не об ощущении, не о том, чтобы ощутить. Здесь вопрос такой. Вот эти спонтанные действия, они иногда бывают такие, что мне за них... Они приносят вред окружающим. The question is about my spontaneous actions. Sometimes they are such that they bring harm to some people. They are harmful. Are there other people? А есть ли другие? Есть. They are. They are not. That's the whole point. Нет, других нету. В этом-то суть. I can tell you. Других не существует. If you are married. Я могу тебе сказать, если ты замужем. You are physically and verbally abusive. Допустим, что ты оскорбляешь физически или словами. And I can tell you, my love. Допустим, мы женаты, и ты как-то оскорбительно себя ведешь, тогда я могу тебе сказать, дорогая. Пока. Goodbye. See? Finish. Это конец. Can't live with you anymore. Sorry. I can't live with you anymore. Я не могу больше с тобой жить. And I move away. Я съезжаю. And you feel terribly, terribly, terribly bad. И ты себя ужасно, ужасно чувствуешь. Will you blame me for the way you feel? Будешь ли ты обвинять меня в том, как ты себя чувствуешь? Am I responsible for the way you feel? Отвечаю ли я за то, как ты себя чувствуешь? Это можно делать что угодно. Mm-hmm. Могу обвинять, могу не обвинять. Well, I can blame могу you. Могу обвинять себя. Maybe I won't blame you, or maybe I you can will. Blame myself. You will blame somebody. Да, на самом деле ты будешь обвинять кого-нибудь. And the whole point is that there is no one to blame. А на самом деле дело в том, что некого обвинять. Mm-hmm. If you feel hurted, если ты чувствуешь, что тебе сделали больно, that will be the result of your wrong thinking. То на самом деле это результат твоих ложных размышлений, неправильных. Your unconscious thinking. То есть это результат твоего неосознанного мышления. Based upon an identity with the body. Основанного на отождествлении себя с телом. Which creates the apparent person. И отождествление себя с телом и создает кажемость, что есть личность. That is going through something. Некая личность, которая что-то переживает. See? Но абсолютно почувствовать невозможно. But it's impossible to feel, to sense the absolute. No, but I don't. You are not following the conversation. I'm afraid to say so. Я боюсь, но я могу сказать, что ты не следишь за нитью разговора. I do things, and sometimes what I do or what I say hurts other people. Я иногда что-то делаю и говорю, и бывает, что это приносит боль другим людям. But you feel bad. Ты чувствуешь себя плохо. Isn't it? Не правда ли? Сейчас? Yeah. You mean now? Странно. Not now. Ah, jeez, I don't know if you are not... What are you? Are you with me? I'm trying to figure out this. Извини, ты со мной или нет? Мы пытаемся понять, ты где. Здесь. I'm here.
when you do something and say something and somebody feels bad, do you also feel bad? You feel guilty. Are you asking? Yeah, I'm saying so. Когда ты что-то делаешь или что-то говоришь кому-то, от этого плохо, ты тоже чувствуешь себя плохо? Конечно. Yes, of course. And a sense of responsibility. И ты также возникает это чувство ответственности. Да. Because of your sense of individuality. Это чувство ответственности возникает как раз за счет чувства индивидуальности. Because of the ego. За счет чувства обособленности из-за эго. That is more honest than all this playing around with words and intellectual game and all that stuff. Гораздо честнее, чем все остальное, все эти интеллектуальные разговоры. Когда мы ходили вокруг да около. And then I want you to feel good. И когда возникает вот эта вот ответственность за совершенный поступок, потом появляется, а я хочу, чтобы тебе было хорошо. Because I don't want to feel bad. Почему? Я не хочу продолжать чувствовать себя плохо. And that is selfish. Но это же корыстно. Because I don't do it for you. I couldn't care less about you. I'm concerned about me. Потому что на самом деле меня не так уж заботит, как ты себя чувствуешь. Меня интересует я сам, как чувствовать себя хорошо опять. Exactly. Если кому-то плохо, listen, хорошо быть не может. See, when I hear all these people, well, from the absolute, from the relative, I don't buy that. Вот именно, понимаешь, часто люди так отвечают, ну вот с точки зрения абсолюта, если посмотреть, я на все это не ведусь. This is I call it spiritual runaway. Я это называю духовной беготнёй, духовный побег. Using spiritual knowledge to run away from the actual truth, the actual fact. Когда ты используешь духовные знания, чтобы убежать от действительных фактов, от настоящих фактов. Что делать? What to do? Then this sense of separation, individuality, ego, however you like to call it, must go away. Вот это вот чувство обособленности, это эго, называй это как хочешь, или чувство индивидуальности, оно должно исчезнуть. I don't feel guilty because you are crying now. И сейчас я не чувствую себя виноватым, что ты плачешь. I'm just triggering something that is within you. На самом деле я просто провоцирую, поднимаю что-то, что скрыто в тебе. That is hidden, dormant in your subconscious. То есть оно находится в спящем состоянии в твоем подсознании. Я для этого сюда и села, так что. That was the point why I seated here. Exactly. Правильно. And an idea feels sad. И сейчас идея грустна. Maybe my idea of self-realized person of I understood, I got it, I am that, whatever it is. Возможно, это идея, что я все понял, я просветлен, для меня все ясно. Нет, это. No. Listen, I have been doing this for quite some time. Знаешь ли, я этим занимался достаточное время, немало. Вот этим же. Is there an identity? You mean this subject? Is there an identity with something? Если присутствует отождествление себя с чем-то. As soon as this something is shaken. И как только вот это вот что-то, с чем ты отождествляешься, его начинает трясти, двигать. Because you believe that you are that something. Из-за отождествления, из-за того, что ты думаешь, что ты вот это нечто. You feel that it is you that is shaken. Кажется, что тебя трясут. It's you who is humiliated, underestimated, or highlighted. Это кажется, что это тебя унижают или тебя недооценивают или наоборот возвышают, хвалят. This is why I don't clap people's realization. Именно поэтому, когда происходит момент озарения, я не хлопаю в ладошки. Because automatically another form of ego, another form of identity comes into existence. Потому что иначе может появиться другая форма отождествления. And in celebrating my enlightenment. И ты, человек начинает праздновать свое просветление. I don't deal with the rest of my subconsciousness. И он уже перестает обращать внимание на то, что еще осталось в подсознании. Because the game is not over until all the tendencies within you are completely erased.
Потому что игра не заканчивается до тех пор, пока все, абсолютно все склонности внутри тебя не изжиты. Which tendencies mean the tendency to run after or away from something or someone in order to attain peace, happiness, love, completeness, wholeness, fulfillment. Это все относится к склонностям добиваться чего-то или бежать от чего-то ради того, чтобы испытать счастье, покой, радость, завершенность, реализацию. Любые тенденции делать что-то ради чего-то. Так, вот это я не поняла. Could you say it again? I haven't quite understood. About так. Running away from this and then, to get. There is an idea that there is something or someone that can possibly give me peace, happiness, love. Дело в том, что есть идея, что есть некто или нечто, кто может наделить меня счастьем, любовью, покоем, умиротворением. Некто или нечто. Because there is an idea that there is you and something. Почему? You and someone. Потому что есть идея, что есть я и есть еще что-то, еще кто-то. The mother of any idea is the I am this body. А матерью любой идеи является идея я — это тело. Вот это тело, допустим. Ну, я не являюсь только телом, там много всего. Well, I'm not only the body. I don't want to hear that. I'm so sorry to say so. Извини, не хочу ничего такого слышать. I am not for you. This is only words. Ну что, это только слова. Ну я понимаю. В твоем случае. If we're gonna do this, we're gonna do this. Если мы этим занимаемся, давай уже этим заниматься. I'm not interested in spirituality. Мне не интересна духовность. I'm not interested in your successes and your knowledge. Мне не интересны все твои успехи, все твои знания. I'm not interested in any of this. Вообще ничего не интересно. Нет, там было много. I'm speaking from the depths of my heart. И сейчас я говорю тебе все это от глубины души, из глубины души. Okay, because your suffering is my suffering. Потому что твое страдание является моим страданием. Because I am you. Потому что я — это ты. But if we go and we play with knowledge, well, I am not the body and the mind, and I am awareness. This is in fashion now. То есть не нужно продолжать играться вот в этом, вот в это вот, ну я не тело или я не только тело. Это все сейчас просто в моде. Advaita Vedanta is in fashion. Advaita Vedanta стала в моде. Non-duality is in fashion. Недвойственность. Everything just happens. Да, все просто происходит. See, I see things as all this is absolutely means absolutely nothing. They are just words. Но все это чушь, вздор, это просто слова. And most of these words are used to justify our to justify ignorance. И в основном такие слова используются только чтобы оправдать наше невежество. Puff! Ah, it just happened. Кого-то так ударяешь и говоришь: «Ой, произошло, see, само собой». To justify our see, nonsense. А потом оправдываешься, когда что-то такое глупое сделал. How do you feel now? Let's do something different. Давай займемся кое-чем другим. Сейчас как ты себя чувствуешь? How do you feel? You feel sad. There's a negative emotion going on. Грустно, да? Что-то такое негативное. Нет, есть. Я успокоилась, там изнутри что-то поднималось, слезы, напряжение какое-то. No, I don't сейчас feel bad, прошло. I am okay. No. No, there is peace there, and I'm just. Да, я в порядке, все хорошо, и покой есть. Me? I am not this. Да я же не это. Then you have an idea also of yourself that which is opposing what you feel now. Но оно параллельно. Это еще одна идея тебя о себе же. То есть это идея, противоречащая тому, как ты себя чувствуешь. Нет, я это не чувствую. Чувствую. Но параллельно. You have a problem with параллельно me. Два процесса идут. Я о чем и говорю. You have a problem with me. I'm terribly patient. У тебя на самом деле сложности будут со мной. Понимаешь, у меня очень много терпения. Большой запас. Нет, когда всем надоест, вы можете сказать, что хватит. No, please, dear friends, when you feel tired about me, you tell me. I'm not tired about you.
Ты мне еще не надоела. I wonder if you're already tired of you. На самом деле, вот мне интересно, ты от себя, тебе, ты сама себе еще не надоела? Надоела. I already tired of myself. I'm tired of myself. Да, я надоела сама себе. See? I can no longer live with myself. Myself sucks. Не могу больше жить сама с собой. Я это дерьмо какое-то. No, myself is great. It's making me feel so good. Look at it. Нет, просто хочется чего-то такого, оно не дает. See, we have to be brutally honest if we want to do this. Я, наверное, получше. Я же заставляю себя так хорошо чувствовать. See. Понимаешь, на самом деле мы должны быть кристально честными сами с собой. See. I feel like crap. Чувствую себя паршиво. See. I'm terribly sad. Ужасно, мне так грустно. See. Oh, there is a tremendous amount of sadness here. Я ужасно расстроен. See. This is what is happening. И вот это происходит. The question is. Вот что происходит. To whom is it happening? Вопрос следующим: с кем это происходит? In that moment. В данный момент. And the who keeps quiet? И кто успокаивается, кто замолкает? Means it disappears. То есть что исчезает? And there is only the emotion. И что остается? Только эмоция. Which is created by a thought. Эмоция, которая была создана мыслью. Which is coming from the past. А мысль пришла из прошлого. Which is the result, is an imprint from previous experiences. То есть за счет какого-то впечатления, отпечатка, которая осталась от какого-то опыта в прошлом. That got stuck within your consciousness. То есть это впечатление произошло в прошлом и застряло в твоем подсознании. Due to the identity with the body. Почему застряло? Потому что присутствовало отождествление себя с телом. See? And if you want to get rid of that, и если ты хочешь от этих впечатлений избавиться, you have to go through that. Тебе нужно через все это пройти снова. You have to see all what is hidden within you. Нужно увидеть все то, что скрыто в тебе. There is no way out. И другого выхода, другого пути нет. There's no way to escape this. То есть нельзя будет этого избежать. And you will never know how much is left because you know it only when it shows up. И никогда не будет ясно, сколько еще скрытого осталось, потому что ты о нем узнаешь только когда оно появляется, всплывает на поверхность. But me is identity with whatever is happening. Моё я это отождествление себя с происходящим. Me is a thought that arises out of identity with any kind of phenomenon experiences that is expressing itself spontaneously in this moment. Моё я это только мысль, которая возникает за счёт отождествления себя с любым явлением, с любым переживанием, которое происходит в данный момент. Which creates the idea, the belief that there is a person experiencing something. И тогда создается впечатление, эта идея, что есть некая личность, переживающая что-то. Что делать со всем этим грузом? What to do with all that luggage? Mm-hmm. What to do with all that luggage? I'm tired to experience all that, to go through all that. You have to open the luggage. Тебе нужно открыть вот то, где содержится весь этот груз, и одно за другим просмотреть, что там накопилось. Exactly. Вот-вот. Exactly. My dear, I saw people that has been trapped in a spiritual cloud for 30-40 years. Дорогая, ты знаешь, я видел таких людей, которые находились в ловушке духовности более 30 лет. Ананда. О, я в блаженстве. There is no duality. Испытываю ананду. Everything just happens. Нет никакой двойственности. There is no I. Меня нет, все происходит. There is I and there is no I at the same time. Я есть вместе с тем, меня нет. All this is spiritual rubbish. Но все это духовный мусор. See? All this is nonsense. It means absolutely nothing. Это все ерунда. Ничего не значит. I was one of them. И ты знаешь, я был одним из них.
I also thought that I got enlightened. Что вы сделали, чтобы оттуда уйти? Я тоже думал, что я просветлел. What did you do to get rid of that, to escape? To escape, you can't escape. Ты не можешь. You she can't said, run like, away. See, go out from this. How far the space can go from this hole? Ты не можешь никуда убежать, ты не можешь ничего избежать. How can the space run away? Может ли пространство покинуть этот зал? Может ли оно убежать? Everybody can run away from here, from the space. Все здесь каждый может убежать See? Из пространства. But the space cannot run away. Но пространство не может. So what is within you, hidden, dormant, needs to run away. То есть должно убежать, должно выйти то, что внутри тебя, but то, что скрывается. But somebody that is sleeping on the floor cannot run away. Понимаешь, если кто-то здесь спит на полу, он не может выйти, не может убежать. First, it has to wake up. Сначала ему нужно проснуться. Then it can run away. И вот тогда он сможет убежать. See? So what is within you needs to be awakened. Скрытое в тебе, его нужно пробудить. And the run away is to express itself. Как? Убежать, чтобы оно убежало, это значит, что оно проявится. There is no как. Как? How? She said, she asked how. Нет, как? Нет, никак. Никак. Now we are talking. Вот сейчас мы начали говорить по-настоящему. Now we are approaching to this in the right way. Вот сейчас мы правильно подходим к предмету. Good news for you. Хорошие новости есть. There is nothing that you can do or need to do. Life will take care of that. Ты ничего не должна сделать, и ты ничего не сможешь сделать. Жизнь сама обо всем позаботится. See? Life will so friendly with you. We'll make sure that whatever is within you comes to the surface. Жизнь, wake up! Жизнь сослужит тебе хорошую дружбу, и она всегда она убедится в том, что все, что скрыто в тебе, See? Будет подниматься. Жизнь будет стучать так ногой и говорить: так, подъем. Обратная связь может быть с жизнью. And all the ideas that you are identifying with. И тогда все идеи, с которыми ты себя отождествляла, will show up. Будут проявляться. And они produce, будут показываться. And produce sensations in the body. Показываясь, они будут как-то ощущаться в теле. Good feelings, bad feelings. И хорошие чувства, ощущения, и плохие. Both are illusory. Но и те, и другие являются иллюзией. They are mind-made. Они созданы умом. It has nothing to do with pure experiencing. Они не имеют никакого отношения к чистому переживанию. It has nothing to do with just this. Они, все эти идеи, не имеют отношения к вот, вот этому действию. Or this. Или вот этому. See? It's Понимаешь? Pure experiencing. Чистое переживание. No mental decoration. Без приукрашивания в уме. No description. Без описаний. No interpretation. Без интерпретации, обдумывания. It's like to be in St. Petersburg. Вот как будто бы ты находишься в Санкт-Петербурге. Jump in the boat. Прыгаешь в лодку или катер. See? Jet. To jet all over the place. Чтобы вот объехать все по кругу, to go through all the channels, по всем каналам, without the tourist guide, но без туристического гида. See? That says, oh, this is this, and this is that, and this happened here, and this happened there, and la-la-la-la-la-la. Как будто бы ты едешь в новом месте без сопровождающего голоса. See? Вот это здесь, вот это там, а там произошло это. А это относится к тому. Experiencing without the story. То есть переживание без создавания истории о нем. Because the story is a thought. Потому что все истории — это мысли. The character of the story is a thought И герой also. Этих историй тоже является мыслью. It is me and the story of my life. Вот он я и история моей жизни. The story of a thought. То есть история мысли. Then life will wake up all that stuff. То есть жизнь будет поднимать на поверхность все вот эти штуки. You cannot accelerate the process.
И ты не можешь ускорить процесс. Не могу. I cannot. You cannot de-accelerate the process. И замедлить тоже не можешь. Of dissolution of your conceptual thinking. Процесс растворения, исчезновения твоего концептуального мышления. Next question is. Следующий вопрос такой. What is the method? А как это сделать? Что за метод? What shall I do? Что делать? Well, good news also. Еще одна хорошая Absolutely новость. Nothing. Абсолютно ничего. Absolutely nothing. Вообще ничего. See? Just be conscious of it. Просто осознавай происходящее. I am conscious of sadness. Я осознаю, что мне грустно. And that's it. И все. See? I am conscious of fear. Я осознаю, что мне страшно. And you allow it to express itself. И ты позволяешь этому происходить. Allow it. Позволяешь в кавычках. It expresses itself, whether you allow it or not. Потому что оно проявляется и происходит само по себе, See? Независимо от твоего позволения или разрешения. Но я уже могу перейти в другое состояние. So remain. So what I can say is just remain as the space. О чем я говорю? О том, чтобы оставаться пространством. That in essence you already are. Тем пространством, которым по сути ты уже являешься. See? And then all that expresses itself. И тогда все проявляет себя, mm-hmm. происходит. And disappears. И исчезает. Все понятно. Everything is clear. No, let's do it now. Нет, давай сейчас это сделаем. Чего? Вот. What do you mean? Давайте. Just simply feel the way you feel. Просто чувствуй сейчас себя так, как ты чувствуешь. Because it's you, if you can have a taste of this now. Если ты сейчас сможешь попробовать на вкус, как это? Then you can remain effortless under any circumstances. Тогда в любых обстоятельствах, любые обстоятельства ты сможешь переживать без напряжения. No resistance. Ты не будешь сопротивляться. No form of control. Не будешь пытаться как-то изменить, проконтролировать. To be absolutely vulnerable. И ты будешь оставаться абсолютно уязвимой. Мне неохота рыдать. I don't want to cry. Ah, that's a problem. В этом-то проблема. Мне проще смеяться. For me it's easier to laugh. No, you pretend. You are pretending to be happy. Это на самом деле ты притворяешься, что тебе радостно. So your happiness is intellectual. То есть это такое счастье, такая радость, она от ума. It's mind-made. Да. Yes. Therefore, it's not real. Значит, она не настоящая. So for how long would you like to fool yourself? А сколько, как долго ты еще хочешь дурачить саму себя? For how long do you think that you can? Because when you do that. Как долго? Потому что когда ты вот так делаешь, you repress the emotion. Ты подавляешь эмоции. And when you repress the emotion, you strengthen the emotion. А подавляя эмоции, ты их усиливаешь. If you repress the tiger becomes more violent. Подавляя или сдерживая тигра, ты таким образом делаешь его более сильным, более агрессивным. If you repress a dog, the dog becomes more violent. Подавляя или сдерживая собаку, ты также делаешь ее более агрессивной. And every time the dog approaches to you, it will approach to you with more violence. И тогда каждый раз, когда собака будет подходить к тебе снова и снова, она будет проявлять все больше и больше насилия. Just feel the way you feel. Просто признайся себе, что ты себя так чувствуешь. And then this is what we do. We repress and repress and repress. Что обычно мы как раз подавляем, мы сдерживаем свои эмоции. And pretend, and pretend, and pretend. И делаем вид, притворяемся. To be happy. Что нам хорошо, что мы счастливы, что мы спокойны. To be in love. Что мы любим. To be enlightened. Что мы просветлены. Because all that depends upon somebody. See? И потому что все это зависит от этого некто.
And this somebody is just not there. На самом деле нет этого некто. The pretender only pretends to be there. Тот, кто притворяется, он только притворяется, что он есть. He's not there at all. Его не существует на самом деле. Сволочь. Bad guy. She said some like word which means bad guy. I don't want to use rude words. Я умею радоваться точно так же, как вот рыдать. Well, I can feel, I can be joyful the same way as I can feel like that. Но не сейчас. Excuses are back. Ага, опять оправдываешься. Я не оправдываюсь. Stories are back. История опять придумываешь. Да. I is back. Я себя утешаю. Я опять вернулась. Mind is back. Thought is back. Ум вернулся, мысли вернулись. I will not believe any of your thoughts or stories. Я не буду верить ни в твои истории, ни в твои мысли, ничему этому. I am the biggest disbeliever ever. И ты знаешь, я самый большой неверующий на всей земле. I don't believe in anything. Ни во что не верю. А я это кто? What do you mean by me? This is my job to ask this question. Ты знаешь, это моя работа задавать этот вопрос. There is no reverse psychology happening here. У нас здесь не будет происходить обратная психология. That's another excuse. Потому что это было еще одно оправдание. That's also in fashion. И это тоже модно. Fighting back with spirituality, with spiritual knowledge. Когда ты как бы споришь с духовным знанием. I know, the trap. Но это еще одна ловушка. And believe me, there is traps after traps after traps after traps after traps. И поверь мне, что ловушки на самом деле следуют и проявляются одна за другой, одна за другой. There are traps before awakening. Существуют ловушки до пробуждения. Traps after awakening. И ловушки после пробуждения. And awakening itself can be a trap. И само пробуждение может превратиться в ловушку. And my experience says that you need more guidance after awakening than before. И ты знаешь, мой опыт заключается в том, что после пробуждения нужно больше руководства и больше подсказок, чем до пробуждения. Because we forget these conversations. Потому что вот наши эти встречи, все эти разговоры, они постоянно забываются. I know people that had moment of clarity, moment of recognition that there is no separation, no duality. Я знал людей, которые испытывали все эти моменты ясности, моменты узнавания самого себя, когда все ясно, все понятно. They go back home. Они возвращаются домой. And after 1 week, I got these emergency phone calls on Skype or email or whatever. Через неделю я получаю все эти звонки или сообщения по имейлу или по Skype. The madness came back. Сумасшествие вернулось. What shall I do? Что делать? See, so they forgot the whole thing. То есть получается, они обо всем забыли. Но это состояние вот туда-сюда уже давно. What? I've been in that state, in those swings here and there for a long time. Поэтому я сюда и сел. That's why I've seated here. Все, наверное, да? Спасибо. It's probably all. Я что-то... No, thank not you. All. Нет еще? Not yet. Я думала сбежать. I was about to escape. Let this. Of course, you're about to escape. Конечно, хотела убежать. How far can you go? Ты ж далеко ли ты можешь убежать? Just cry the pain out. Ты лучше выплачь эту боль. Surrender. Сдайся. Смирись. Surrender. Surrender. Смирись. Мне проще вот так удалить. Сразу напряжение все из тела. Лучше что? Вот так вот сделать, удалить напряжение из тела. Вот именно это напряжение. For me it's easier to do like that and to get rid of that tension from the body.
Yes. I'll try one more time. Я попробую еще раз. You did like this, and what happened? She's invited you to look at. To look at what? She just did it, and like. What is that? What is that? That's nothing for me. I'm telling you, that means nothing to me. Ну что это? Это ничего для меня не значит. That's a show only. Как? Ну это мой способ работать с такими состояниями. Это как представление какое-то. She's saying this is my. I'm not impressed by that at all. Мне не интересно, совсем не интересно. Слез больше не будет. Я их убрала. Слез больше не будет, я их убрала. Не хочу реветь здесь на сцене. To help you. Извините, я не слышу. That's all. Я говорю, я не хочу реветь на сцене. I don't want to cry anymore on the stage. Because you are trying to protect an image. Потому что ты пытаешься защитить или сохранить какой-то образ. Your defenses are full on. И твои защитные силы включены на полную катушку. You have to remain completely and absolutely defenseless. Тебе нужно остаться беззащитной полностью. Completely hopeless, helpless. Безнадежной остаться. Absolutely and completely open. Безнадежной и беспомощной, открытой полностью. If you open now, если ты сейчас откроешься, and you can experience by yourself that it works, и сама попробуешь, испытаешь, что это работает, you will not то, even о чем need я говорю, to come to these talks again. Excuse me? You will not even, they will not even, the, they will be not even the need to come to these talks again. Если ты сейчас это все через это сама пройдешь, то тебе, возможно, даже не нужно будет еще раз приходить на эти встречи. Это аргумент. It's a good argument. Just feel it. Почувствуй, просто don't прочувствуй say, это. Don't say one word. И не говори ни слова. You don't have to see the effort to control itself is the suffering. Потому что попытка это контролировать то, что ты чувствуешь, сама по себе создает страдания. See, you can suffer without suffering the suffering. Но ты можешь страдать, ты можешь страдать страдания, не страдая по-настоящему. Let it come. Пусть приходит. Remain absolutely choiceless. Оставайся без выбора. Не выбирай что-то другое. And you will find that underneath that there is peace and even love and. И ты обнаружишь, что за этим стоит покой, даже любовь. You can see the beauty that it is underneath the ugliness, the beauty that is seen the ugliness. И ты сможешь рассмотреть красоту, которая стоит за этим чем-то некрасивым. That's honesty. Это есть честность. Ничего нет. Ничего не приходит. Nothing comes. Nothing is coming. Is there peace or not? That's my question. Есть покой или нет? Есть. There is peace. Can you feel? Can you see that you already has a some sense of release, like? Ты заметила, что уже ты испытала какое-то чувство облегчения? Да. Yes, I noticed. Но чувство покоя и тогда было, когда. But the sense of peace was Маленько. There. Отдельно где-то.
was there before as well. It was kind. It was like separate. It was little sense of peace. But it's not separate. Но это чувство покоя, оно не отделено. Что не, оно не? Не отделено. Оно не существует отдельно. От чего? You cannot separate peace from what happens. Нельзя разъединить покой от происходящего. Because what happens happens in peace. Mm-hmm. Потому что происходящее происходит в покое. Even this ugliness is arising from peace. Даже вот эти вот некрасивые, неприятные ощущения, они возникают перед лицом этого покоя. Exist in peace, within peace. И существует в покое. Угу. Вот сейчас я поймала это состояние. Now I've caught that state. Угу. I caught it, I got it. Who caught it? Кто поймал? Я. Me. That's a trap. Это ловушка. Who perceive the peace? Кто воспринимает, кто чувствует покой? And the who disappears, you see? И это я исчезает. Can you see that? Видишь? Mm-hmm. Но это два разных состояния. Okay. But these are two different states. Yeah. Можно уйти по... Me and the absence of me. Я и, отцу... и меня нет. Mm-hmm. То есть из них, в них из одного в другое очень легко перейти. Легко перейти. Ну, конечно. And it's easy to come from one state to another state. Yes. Me and absent of me. Да. Да. Watch that also. И за этим наблюдай. Это тоже ловушка. Is it also a trap? No. Нет. Нет. Is you allow? Нормально. It's natural. Это естественно. See, this has to happen. Так должно происходить. And then you will notice. Но потом, погодя, ты заметишь. That you seeing that from peace as peace. Что ты все это наблюдаешь из покоя, будучи покоем. And then you will see that this I that comes and goes is not you. Увидишь, что вот это вот я, которое приходит и уходит, на самом деле не ты. See? And then your identity with it will disappear. И твое отождествление с этим приходящим, уходящим я исчезнет. Mm-hmm. Пока у меня отождествление с ним, а то состояние, оно, когда без я, оно какое-то вне меня. That state without me is out of me, mm-hmm. is beyond me. See, exactly. Правильно. When there is no me, there is nothing. Когда меня нет, ничего нет. Ну да. Yes. Ну так же скучно. Exactly. But it's boring. For whom? Для кого? For me. You see again, yeah. Видишь, опять. Для меня. For me. Exactly. Правильно. See. And when you say me, когда ты говоришь для меня, which is a thought. А это мысль. Then you take that thought to be yourself again. Ты опять воспринимаешь эту мысль за себя. And then you have to see how your mind, which is what you think, becomes what you are. То есть ты должна начать замечать, как твой ум, то есть то, что ты думаешь, превращается в тебя. Then you have to see how mind, ты должна улавливать этот момент. Becomes a self. Когда ум, мысли превращается в себя, в тебя. That gives the impression that somebody's here living, see, in the penthouse. Они превращаются в тебя и создают впечатление, что здесь есть некто, живущий на крыше. Можно еще один вопрос? Can I ask one more question? Only one. Только один. Просветленные могут творить? Can enlightened being create? Create? Yes. That's the only thing that can possibly do. Это единственное, что они могут делать. Enlightened, for an enlightened being, it's impossible to recreate. Они могут только создавать. Они не могут воссоздавать. As impossible it is for an enlightened being to create. Excuse me. As impossible it is for an unenlightened being to create. Они не могут воссоздавать точно так же, как непросветленный не может создавать.
the difficulties that you have to stop controlling, the awakened person has it to control. То есть, если тебе, если не пробужденному сложно что-то не контролировать, то для пробужденного сложно начать что-то контролировать. А цель как? С целью. What about a goal? Do you get, do you know goals? Нет цели. There is no such thing as goal or not in the mind of an awakened person. В уме просветленного, пробужденного не появляется такого понятия, как цель. Я смогу рисовать картины? Will I be able to paint pictures? I don't know. Не знаю. Это вопрос не случайный, потому что я видела женщину, скульптора, которая, у которой просветление наступило, она после этого не, вообще не работала скульптором. It's not an accidental question, because I have met a woman. She was making a sculpture. It's another trap, running away again. She's running away. Yeah. Это еще одна ловушка, ты опять убегаешь. Let's talk about something. Ну, давай еще об этом поговорим. Let's get out of this moment. Давай убежим от настоящего момента. Let's go there. Вот туда отправимся. And play with that. И с тем поиграемся. Mm-mm. Нет. So I can see that. И я могу все это улавливать, замечать. And you are able also to see that. И ты тоже можешь. То есть вот это все ловушка, вот это все игра, да? All вот those это вот все are ловушки. Games, all those are traps. Вот all mental, that are traps. Absolutely mental games. Uh-huh. Да, это все игры ума. Will I be able to? That means future. You're out of here. А смогу ли я? Это подразумевает будущее. И все, ты уже не в настоящем. Uh-huh. Clear and obvious. А здесь все это ясно и очевидно. Only this moment. Вот этот вот момент. Because there is nothing but this moment. Нет ничего, кроме этого момента. You will spend the rest of your life in this moment. И ты весь остаток жизни проведешь здесь, в этом моменте. На этом стуле. Do you mean in the chair? No, I mean in the present. Я имею в виду в настоящем. Я поняла, это шутка. В настоящем времени. It was a joke. I got it. Я могу идти. Can I go now? No. Нет. Because more is coming, see? Потому что еще что-то показывается. And when it comes, и когда оно покажется, you try to run away. Ты попытаешься убежать от него. Let's talk about something. Let's think about something. Давай поговорим еще о чем-то. Давай подумаем еще о чем-то. Let's look elsewhere. Давай еще куда-нибудь посмотрим, что let's там. Let's have a cup of tea. Let's buy some shoes. Давай выпьем, попьем чайку, see? Давай купим новые туфли. They have a glass of wine. Let's smoke a joint. А давай выпьем по бокальчику вина, водки, давай пельмени. Выкурим косячок. Whatever, yeah. Ну что там? Let's do something that makes me feel better. Давай что-нибудь сделаем, чтобы я почувствовал себя получше. See? And you repress. И так мы подавляем. And when it comes back. Но оно все равно возвращается. Mm-hmm. И раз. Mm-hmm. See, and then you have another glass. И тогда еще один бокальчик and накатываешь. You, see, and then you believe that you're okay. И думаешь, о, теперь я в порядке. See, and everybody is fooling themselves, tossing, oh, for a good life, for a good in the future, of course. И все так дурачат друг дружку, вот поднимают see. Тосты за лучшую жизнь, и это все, see. Конечно, в будущем. And everybody, чтобы было все хорошо. Is dancing. Partying, see, so they can run away from what they can't. И так все танцуют и веселятся, пытаясь убежать от того, от чего они не могут убежать. And it comes back. Потому что оно возвращается. See, и ударяет сильнее. See? And eventually you will say, oh, okay. Но в конце концов ты скажешь, ну ладно. I surrender. Сдаюсь. This is the thing. Вот в этом-то дело. Not repeating mantras and singing. All that is okay, but this also. То есть не нужно переключаться на что-то другое. Там мантру начинать повторять. Ну как бы это хорошо до определенного предела, но на самом деле ты убегаешь. This is it.
This is for real. This is a real thing. Вот это вот и есть нечто настоящее, что-то реальное, что ты можешь сделать. Let's get rid of all the ideas that are dormant, hidden within myself. Взять и избавиться от всех идей, которые скрыты, которые находятся в спящем состоянии внутри меня. That I am unconsciously identifying with. Все эти идеи, с которыми я неосознанно себя отождествляю. По крайней мере, я сейчас уловила вот этот страх, который вызывает эту реакцию. At least now I've caught that fear which created that reaction. I caught it in myself. Okay. Хорошо. Let it be. Пусть будет. Я могу идти? Can I go now? See, you are doing such a good job. You are helping all these people here. На самом деле, ты так хорошо, такую хорошую работу делаешь, помогаешь всем людям здесь. You are helping all these people on internet watching this conversation. И также всем тем людям, которые по интернету смотрят эти беседы. Их бы сюда. Их бы, говорю, сюда. I wish they were here on my place. I wish they were here on my place. They are there in your place. На самом деле они здесь, на твоем месте. They are going through what you are going. Многие переживают то же, что и ты переживаешь. Let the fear be there. Пусть этот страх остается. It's only a sensation in the body. It's energy in the body. Это просто какое-то, это всего лишь ощущение в теле, просто некая энергия. Ну понятно, да. Это так и есть. Эмоций здесь нету. Yes, it's clear. There are no emotions. And there is an idea. И при этом есть идея. Memory. That it is reaching your brain. То есть какое-то воспоминание касается твоего мозга. Not your brain because it's not yours, but the brain. Ну как бы не твоего мозга, он не твой, просто. And then it's воспоминание затрагивает мозг и раз. And it produces what you call fear. Бабах, и оно тогда создается вот эти вот ощущения, которые ты называешь страхом. Воспоминания создают переживание страха. And your good memories, your good memories, your good memories. Самого страха. There are no memories. No, you cannot see the memory. Ты просто не замечаешь этого. You only can see what the memory is producing. Ты не можешь заметить, уловить, четко увидеть воспоминания. Ты можешь осознавать только то, что они поднимают в тебе. Вот эти вот ощущения, которые они провоцируют. А можно прямо на воспоминания выйти? Is it possible to go directly to memories? You may not. It doesn't really matter. Это иногда возможно, иногда нет, но это не имеет отношения к делу. Это не важно. You may see what is the idea, the concept, the image from the past that is creating the fear, or you may not. It doesn't really matter. То есть на самом деле не важно, увидишь ли ты, понимаешь ли ты идею, мысль или образ из прошлого, который создал вот какую-то настоящую реакцию. What is important is that this thing can express itself. Важно, что вот это вот нечто проявляется. So it can get dissolved. И только проявившись, оно может исчерпать себя, раствориться.
That is a different smile. Вот это уже другая улыбка. No thought behind, no joke behind. За ней не стоит никакой мысли, никакой шутки. Now there is some kind of beautiful feeling there. И вот сейчас там есть какое-то красивое очень чувство. In the middle of the, sadness, there is some kind of beauty. Посередине вот этой вот грусти есть какая-то красота. Can you see that? Нечто прекрасное, замечаешь? Оно не посередине, оно с краю. It's not in the middle, it's a side. Okay, call it whatever you want. Называй как хочешь. Хорошо. It's on the edge, she said. You call it on the edge because you believe that there is an edge between that which sees and what is happening. Ты говоришь с краю, потому что ты думаешь, ты веришь, что есть край, есть какая-то линия между тем, что наблюдает, между тем, что происходит. See, there is no border. А границы нету. There is no wall. И стены нету. See, there is no separation. Нету вот этого разделения. There is no duality. Нету дуальности. Нет, еще нету двойственности. По ощущениям в теле. Напряжение здесь, а радость где-то вот здесь. А что здесь? Здесь радость, а вот здесь напряжение. Вот, what вот I feel вот все ходит там. That all this tension is going on here, but joy or happiness is here. Okay. Хорошо. Let the joy be here and the other thing be here and something else here. Let it be. Пусть будет как есть. Пусть так и будет. Радость здесь, напряжение вот здесь, что-то там еще ниже. And this is it. Вот это оно и есть. Я могу идти? Can I go? Yeah, you can. Спасибо. Okay. Okay. У моего ума маленький вопрос. There is my mind has a little question. Вот все происходит во мне же, да? Я никогда не рождаюсь и не умираю. Everything happens in me, isn't it? I am never born. I never die. А когда вот молитвенное состояние, я вот, например, баджаны люблю петь или мантры Шиве, Кришне, это что, мой ум поет, это игра ума, ум поет мантры уму, что ли? What about ум молится сам себе, что ли? What about when I'm in this state of prayers? For example, I like singing bhajans, devoted to Shiva or whatever. Is it my mind playing that? No, you are playing with your mind. Нет, это ты играешься с умом. А вот еще люди говорят, ангелов видят и слышат. Это тоже ум. And what about people who are saying that they can see angels? Is it also mind? What about you? А что тебе? Let's talk about what we think. I don't do that. Вот давай поговорим о том, что я думаю. Вот этим я не занимаюсь. Ну а кто такой тогда Кришна или Шива? Кто вот это? Они есть или это выдумки?
So then who is Krishna, who is Shiva? Do they exist or just creation of the mind? I don't know. Я не знаю. Who are you? That's the question. Вопрос в том, кто ты. Do you exist? Ты существуешь? Да. Yes. As what? I do. А как что ты существуешь? Кто ты такая? Я есть просто. I just am. If you knew that. Если бы ты знала это действительно. See, you wouldn't play with Shiva or with Krishna or with anybody else. Ты бы не играла с ни Шивой, ни с Кришной, ни с кем другим. Ну, наверное, не знаю до конца. Probably. No problem. I can put a stamp on that. I can give you a certificate of guarantee now if you want, with my own blood if you want. Точно. Я могу гарантировать и сертификат подписать, и кровью там подписаться, если хочешь. Who sees Shiva? А кто видит Шиву? Who sees Krishna? Кто видит Кришну? Can Krishna or Shiva exist without the seer? Могут ли Кришна или Шива существовать без видящего их? And what is the difference if you see Shiva or you see a flower? Есть ли разница, ты видишь Шиву или ты видишь цветок? And if there is any, если есть разница, for whom is the difference? Для кого она будет существовать? For me. Для меня. See? Понимаешь? Ну, я рано вопрос это задала. Это когда я буду видящей, тогда я узнаю, что такое Шива. I mean, all this has a place, okay? Probably I asked that question too early. Probably when I will be the seer, I will know who is Shiva. When I will be the seer. Когда я буду видящей. You are already the seer. Ты же уже видящая. Shiva appears and disappears. Шива приходит и уходит. If it appears and disappears, cannot be real. Если он приходит и уходит, как он может быть настоящим? And then you see Krishna. А затем ты Кришну. And then you see your daughter. А затем свою дочку. And then you see your feelings and emotions and your thoughts. А затем ты видишь свои чувства, ощущения, эмоции, мысли, а затем энергии разные. All that changes. Все это сменяется. But the seer is the same. А видящий, смотрящий, один и тот же. So enchanted with what we see. И мы настолько очарованы и захвачены тем, что мы видим, we forget that which sees. Что мы забываем того, кто все это видит. We forget ourselves. Забываем сами себя. Can you believe that? Мы забываемся в том, на что мы смотрим. Можете в это поверить? What is Shiva in deep sleep? В состоянии глубокого сна, где находится Шива? In the dreamless state. Когда нет сновидений. Есть ли он там? Нет. No, there is no Shiva. There is no nothing. Там вообще ничего нет. But you are there. А ты есть. Я есть. Yes, I am. Exactly. Правильно. With or without Shiva. И ты существуешь с Шивой, без Шивы. With or without body. С телом, без тела. With or without mind. С умом и без ума. With or without family, children, husband, money. С семьей, с деньгами, с мужем или без всего этого. Все равно ты есть. Спасибо. Thank you. Oh, Jesus. Нет. This is getting hot. Становится горячо. Замечаешь? Something within you says, let's get out of here. Что-то внутри тебя говорит, пойду-ка я отсюда. I cannot stand this guy, let's get out of here. Не перевариваю этого парня, идем отсюда. Just smile at him, pretend you like him, but let's get out of here. Давай поулыбаемся ему, типа он нам нравится, но уйдем. Be polite. Be spiritual. He will buy that. Надо себя вести очень прилично и духовно. Он на это купится.
Это происходит, я же не могу так не сделать лицом. And just smile is just happening. I cannot push myself, my face to smile. But something is just ready to take you away from here. Там просто есть нечто, что просто готово тебя поднять и убрать с этого стула. And this within you. И вот это вот нечто внутри тебя. Has been taking this body to the right or to the left as it pleases. Все это время и водило тело направо, налево, как ему было угодно. That within you, the unconsciousness has been running your life. Вот это вот нечто внутри тебя неосознанно управляло твоей жизнью. No, to the right. No, to the left. Пойдем направо, пойдем налево. No, let's get married. Давай выйдем замуж. No, let's get divorced. Да нет, давай разведемся. See. Let's go to India. Поехали в Индию. To the Himalayas. В Гималаи. Far away from everybody. Далеко-далеко от всех. Let's get enlightened. Давай возьмем и просветлеем. Say, no, let's go back home. Потом, нет, давай домой. See. This is too tough. Ну, слишком this сложно. This is not for you. Это не для тебя. See, and let's get more knowledge. Давай еще что-нибудь узнаем. Нужно еще что-нибудь узнать. No, that's not good enough. Нет, это недостаточно хорошо. No, this это, and это that. Это кто все говорит внутри меня? Кто это все внутри меня? Who is the one who is saying all that inside me? You unconsciously. Это ты. Ты все это говоришь. There's nobody inside of you. There's nobody there. Но не осознаешь, потому что нет никого, кроме тебя. Ни вне, ни снаружи. Ладно. И что дальше? And what is next? Ah, exactly. Вот-вот. Я об этом. Next. Дальше. Next moment. Ну дальше. Что там в следующем моменте? There is no next moment. Нет его, этого следующего момента. There will be never a next moment. И никогда не наступит. There will be only this moment. Всегда будет вот этот момент. But this moment is not good enough. Но он нас недостаточно устраивает. Something is missing. Чего-то не хватает. Sense of incompleteness of вот это вот чувство недостаточности, чувство незавершенности, неудовлетворенности. There must be something. Нужно, наверное, что-нибудь должно быть еще. Yeah. And there is nothing. Ничего нет. Нет ничего еще. That is seeking. То есть всякое стремление. Whatever you are seeking. Что бы ты ни искала, к чему бы ты ни стремилась. You will never find it because it is an idea only. Ты никогда это не найдешь и никогда не получишь, потому что все это представляет собой только идею. Even enlightenment is an idea. Даже просветление — это только идея. Я размышляю над этим. I am contemplating on it. И практикую тоже. Йогу практикую, наблюдаю. I practice yoga. Летаете? Практикую. You're running away again. Опять убегаешь. Но как постоянно в этом быть? How to constantly be in that? You are that constantly. Ты являешься этим постоянно. Ты есть это постоянно. Ну тогда надо осознать еще сначала. So then there is need to realize that at first. Mm-hmm. Yeah. To realize in the sense to become aware of it. Just to become aware that you are that which is aware. Просто осознай, что ты есть то, что осознает. In essence. Because that is another thing that it is in fashion. I am that. Ты — это просто осознавание, потому что вот
Есть еще одно такое модное выражение: я есть то. What are you going to do with what you are, with what you think you are not? А что ты будешь делать с тем, что ты дум, с тем, чем ты, как ты думаешь, не являешься? Я есть то, а не это. А что ты с вот этим будешь делать? Это же тоже я. So that is also a game. Mm-hmm. Да. I am the body, I am the mind. Я это тело, я это ум. I am not the body, I am not the mind. Я не тело, я also не ум. Thoughts. То и другое мысли. Ну как совсем без мысли? So then how to be totally without thoughts? Stop seeking. Перестань искать, перестань wow. пытаться, стремиться, прямо сейчас. У меня нет вопросов, я лучше там буду сидеть. I don't have any more questions. I prefer to sit over there. See, I don't want to be still. Не хочу сидеть спокойно, что мне не сидится на месте. Can I do something yoga or? Ну можно я что-то поделаю. Йогу. Can I repeat a mantra or? Мантру поповторяю. See? Can I think of God at least? Let me do something. Ну, пожалуйста, а можно я хотя бы о Боге поразмышляю? Ну хоть что-нибудь. Behind that there is an idea. За всем этим стоит идея. That the result of your doing will bring you something. Идея, что в результате вот этих вот действий ты что-то получишь. Твои действия что-то тебе принесут. Нур так. That's better. Так лучше. Where are you going? Ну куда туда? Restlessness, see? Это неусидчивость такая, беспокойство. About discipline, all this. Это тоже идея, что ли? A very disciplined ego. Очень такое дисциплинированное эго. Trying to destroy itself. Которое пытается уничтожить само себя. As if it is even there. Как будто бы оно вообще есть. See, I'm trying to disappear. Пытаюсь исчезнуть. Oh, let me see if I am not there. Hold on a second. Вот возьму и исчезну. А так, надо посмотреть, я еще здесь?
Меня все еще нет. Very close to enlightenment. Так, вот, я очень близко к просветлению. Two more japa. Подошел почти вплотную. I am there. Еще чуть-чуть, еще несколько кругов четок, и я там. I will get enlightened, you see, in the future. Я получу просветление в будущем. As a result of efforts. Обязательно. И все это будет за счет моих усилий. What a trap. Sorry? What a trap. Это такая ловушка. It's all thoughts. Потому что все это только мысли. It's all an idea. Идеи. It's all an illusion. И иллюзия. I don't understand anything. Ah, that's better. Это хорошо. Так гораздо лучше. This is it. Вот это оно и есть. Боюсь потерять, как? Что потерять? Ну, почва из-под ног, когда уходит. But I am afraid to lose the ground from my feet. You're afraid to lose your ideas. На самом деле, ты боишься расстаться со своими идеями, представлениями. Without ideas, there is nothing that you can possibly identify with. Потому что когда нет идей, представлений, ты не можешь ни с чем отождествиться. Because without ideas, there is no me. И потому что без идей не может существовать меня. I am not here. Меня нет. Меня здесь нет. Да. Yes. Without thought, there is no me. Я не существую вне мыслей. There is no world. Меня нет. И нету мира. Without thoughts, nothing is happening. Ничего не происходит без мыслей. Ну как тогда мысль же мотивирует действие в жизни? But how to do? Because from thought, some motivation, like thought, a thought, it is a motivation for an action. Another idea. Это еще одна идея. You can be free from thoughts. Мысли могут абсолютно отсутствовать. And the whole universe is going on automatic pilot. При этом весь мир будет продолжать происходить на автопилоте. How can the universe function without me? Who is going to run this business? Как мир будет существовать без меня? Кто же будет всем управлять, всем заведовать? Ни одной идеи, что ли, не должно быть? Does it mean that there shouldn't be any idea? No, exactly. Правильно, ни одной. No idea. Ни одной идеи. No beliefs. Вообще никаких идей, убеждений, представлений. Life is not an idea. Life is a fact. Потому что жизнь — это не какая-то идея, это факт. It doesn't need any idea. И жизни не нужны никакие идеи. If your mind is quiet. Когда твой ум спокоен. The hair is still growing. Волосы продолжают расти. The heart is still beating. Сердце продолжает биться. Without me. Без меня. See, blood is still circulating. И кровь ходит. The earth still rotates around the sun without me. И земля все так же без меня вертится вокруг своей оси. Hmm?
Who is it doing? Me. Кто что-то делает? Я. And if this me disappears, there is no doer. Господи, если же этот я исчезну. The whole thing is yours happening. Нет, не будет никакого действующего. Все будет просто происходить само по себе. Не понимаю просто, как это. I don't understand how it is. Then how can be understood? You can only be conscious of the fact. Как это можно вообще понимать? Все, что ты можешь просто осознавать этот факт. This is not to be understood. И все это не для того, чтобы понимать. This is to be recognized as a fact, as the truth. Просто нужно признать это как факт, как истину. It's obvious. It's just happening. Ведь это же так очевидно и просто. Все происходит само по себе. This is just happening. Вот это все. There is no I. И меня нет. Нет никакого отдельного я. There is no separate меня. Individual entity doing something. Нет никакой отдельной личности, отдельного индивидуума, который бы что-то совершал. Ну, а вот, допустим, пранаяму делать надо без идей, что ли, их делать? Then does it mean that pranayama should be done without any ideas? Yes. Да. This is only for the body. Пранаяма, она для тела. Yoga is for the body only. И йога только для поддержания тела. Do yoga. Выполняется. But there is no yogi. Делайте йогу, но не надо, чтобы появлялся йогин. There's no yogi. Потому что его нет. Pranayan, Ramayan, whatever that is. Все эти пранаямы, рамаяны. I do yoga myself. Я вот сам делаю йогу. One hour a day. Час в день, по часу в день. Mm? But there is no yogi. Но нет йогина. This gives you nothing. То есть вот это самое, оно ничего тебе не дает. Only keeps you going. Оно просто, извините, вот йога. И что-то в таком духе. Оно ничего тебе не дает. Оно просто поддерживает тебя. What you are doesn't need anything. Потому что то, кем ты являешься, по сути, ему ничего не нужно. And yet you can experience anything. И вместе с тем оно может переживать что угодно. Just be conscious of what happens. Просто осознавай то, что происходит. You'll be fully conscious of what happens. На полную катушку, на все 100%. Even if thoughts are happening. Даже если происходят мысли. Be fully conscious of that also. Просто осознавай эти мысли. To be conscious is not to do something. Осознавать происходящее это не значит что-то делать с ним. To be conscious is to be the not doing that you are. Осознавать это и значит быть вот этим неделанием, которым ты на самом деле являешься. Спасибо. And this is the purpose of these talks. И как раз это является целью этих встреч. You are seated there.
Вот вы сидите. Listening to what is happening here. Слушайте то, о чем здесь говорят. And following it. И пытаетесь это уловить или следите за этим. Implementing it, so to speak. И, так скажем, в кавычках применяете это. Because this is not a method. Потому что метода нет в этом. This is the cessation of any method. Это как раз относится к тому, чтобы прекратить применять какие бы то ни было методы. And then you are happy. И тогда ты чувствуешь счастье. See? Все, что остается, это счастье. When your effort ceases, then you are happy. Когда все твое напряжение уходит, прекращается. And then you are light. Ты чувствуешь себя легко, ты чувствуешь себя счастливым, спонтанным. And this is happening, you see? А все вот это вот происходит. And there's no effort. И нет напряжения при этом. There's no intention, no desire, no motivation, no expectation. Нет намерений, нет желаний, нет ожиданий. That's creativity. И вот в этом как раз творчество, созидательность. An action that has no expectation. Это такие действия, которые происходят без ожиданий, стоящих за ними. Look at that. Посмотри, вот так. See, no pranayam, no ramayam, no tantra, no yantra. Ничего не делал ни пранаяму, ни рамаяну, ни тантру. All this depends upon the ego. Что все это относится к эго. All this reinforces the ego. Всякие такие штуки, они только укрепляют эго. Ну, они изменили мою жизнь, многолетнюю практику. But all those things, they have changed my life. All that practice, long time practice. Да. Yes, indeed, they changed. I can see. Вижу, вижу. How far have you go with your practices? Вижу, как далеко ты зашла со своими практиками. As far as this chair. Так далеко, как этот стул. Where are you now? Не ушла дальше, чем стул. Сейчас ты где? This moment only. Вот только в этом моменте. See, anything else is a thought, it's a story. My life has been amazing. It changes so much. Все остальное — это история. Вот моя жизнь такая хорошая была, изменила меня так. And there is only this moment. А есть сейчас только данный момент. And your life is this moment. Твоя жизнь — это данный момент. Has this moment changed? Excuse me? Has this moment changed? Has your life changed at all? Этот момент, он меняется? Твоя жизнь изменилась вообще? See, I and my life. Я и моя жизнь. Thoughts, only thoughts. Это же только мысли. Only thoughts. Всего лишь мысли. And we believe that we are what we think. И мы думаем, что мы — это то, о чем мы думаем. My life is so amazing, so wonderful, or so miserable, or so awful. Моя жизнь такая прекрасная, такая замечательная или такая ужасная, так все плохо. Whose life is it? А чья это жизнь? Look at that. Посмотри. And the who disappears. Посмотри на того, чья это жизнь, и этот некто исчезает. And the story disappears. И история его исчезает. Он же появляется потом. But then he comes back. That who comes back. Mm-hmm. Да. And you look at that at the who again. Ты опять смотришь на этого некто. And you recognize more and more how false it is, isn't it? И ты все больше и больше понимаешь, признаешь, что вот этот вот некто, он не настоящий. I feel so lonely. Так одиноко себя чувствую. See? Мне так одиноко. Such a drama queen the mind. Ум, он вообще играет такую королеву драмы. Such a good actor. Очень хороший актер. Хорошо. Good. Спасибо. Okay. Yeah. Is it all? Well, not really, but... Не совсем.
At least it's something. Ну, по крайней мере, уже что-то. Shall I come back? No, все в порядке. We have to finish in 5 minutes. Here is a question in the paper. Are you following? Вы следите за мыслью? Or I am all by myself here. Или я здесь сам по себе? Yes. Сначала на русском. Как может наука развиваться при отсутствии мыслей, то есть без использования слов? How is it possible for science to develop without thoughts, it is without using words? There is two sweet girl. Милая девочка. Ah, you have beautiful drawings. Love your body. That's wonderful. У тебя же такие красивые рисунки на ногах. Yeah, I have here always. Yes, all over. That's wonderful. Wow. Очень красиво. Is it for me? Это для меня? Для Цезаря? Or for you? No, you keep it. Твое? There are two qualities of thinking. Понимаете, есть слово как бы в принципе одно мышление, но есть мышление двух качеств. Ideological conceptual thinking. Идеологическое, концептуальное, которое лучше называть размышление. And practical thinking. И мышление практического характера. See. Both happen spontaneously. Мышление, размышления, они происходят спонтанно. Let's say effortlessly. То есть, скажем так, без усилий. One, the ideologically is out of memory. И размышления, они происходят из памяти. And the other one is out of awareness. А мышление, оно происходит за счет осознавания. Knowledge. Знание comes out of awareness. Исходит. Любое знание исходит из осознавания. Not out of thinking, because knowledge itself is thought. Не за счет мышления, потому что по сути знание — это мысли. So scientists only can discover what is already there. То есть наука может открыть только то, что уже есть. Who asked the question? Чей это вопрос? Is the questioner here? Человек, который передал этот вопрос, здесь? Yeah. The scientist says, "Oh my God, look what is happening there." Ученый, он говорит так: посмотрите, вот это происходит. Cells are splitting. Клетки разделяются. See? Клетки делятся. Who is splitting the cells? Кто делит клетки? See? Oh my God, the flower is growing. Господи, цветок растет. What is growing the flower? А кто его растет?
I am seeing this. Я все это вижу. Who is seeing this? Кто это видит? Кто это такой, кто видит? Whatever. Я надеюсь, человек, который задал вопрос, удовлетворен ответом. У меня тоже есть вопросы. Очень красивая девочка. Look. И первый из них будет... Sweet. Спасибо. Чтобы расставить приоритеты этих вопросов, хочу узнать, сколько у нас осталось времени. I've got a few questions, and to put priorities on those questions, I would like to know how much time is left. How much time is left? Two minutes left. One question. Хорошо, один вопрос. Хорошо. Тогда вопрос будет о вашем учителе. Okay, начну с предыстории. Когда я сюда пришел, я не знал, как найти это место. По пути я встретил женщину. Она, наверное, где-то в этом зале, за что я ее очень благодарю, что она показала мне, где это. Вот. И по пути она мне рассказала, что учитель ваш был очень строг с теми, кто проживает в нашей стране, ну, то есть с русскими. Вот. Строг он был потому, что считает, что у нас есть очень много того, чего не хватает у них в стране. Вот мне стало интересно, чего именно не хватает. По его мнению. The question itself is who was your teacher, and this question appeared because when I was on the way here, I got lost, and one woman she helped me to find the building, and on the way to the spot, she told me about your teacher that he was very strict, especially with the people from our country, and the reason for that, why he was so strict. Was that he said your teacher that people from Russia they are having something that Indians don't have. He was strict with the Russians because they have something which people from India don't have. Sorry, but I found this question absolutely and completely. I found pointless to reply this question. Извините, но я нахожу бессмысленным отвечать на этот вопрос. Because it has a taste of nationalism. Потому что он какой-то привкус национализма присутствует. And has a taste, an identity with it, which is me. Why he was so tough with me? И есть такое какое-то при этом отождествление с неким я. Вот. А почему вот с нами, с таким как я, он был таким строгим? I don't like to get caught in intellectual, mental curiosity. Мне очень нравится, когда меня загоняют вот в такие вот, ну, таким ментальным, интеллектуальным любопытством. If you want to know what the truth is, I am all yours. Я весь ваш в том случае, если вы хотите познать, что такое истина. Otherwise, we're going to gossip. Иначе мы будем предаваться сплетням. Хорошо, тогда можно другой вопрос? Okay, then another question. Помогают ли аскезы и отказ от чего-либо, ну, будь то, например, отказ от питья Кока-Колы или от питья Фанты или чипсов поедания на пути к просветлению? What about austerities or about refusal of any kind? Self. Unconscious self-inflicted pain, absolutely useless, pointless. Что касается аскез, то это только самобичевание. Это абсолютно бессмысленно и бесполезно. Such as silence vows. Точно так же, как обет молчания. Fasting. Пост. Целибатание. Целибат. Absolutely useless. Все это абсолютно бесполезно. Because all that depends upon someone that does it. Потому что это все зависит и всегда относится к какому-то. In order to attain something. К какому-то некто, чтобы что-то получить. Он что-то делает, чтобы что-то получить. When the whole thing is already there. Тогда, когда все уже на своих местах.
All that depends or is based upon an idea. Не все такое основывается на какой-то идее. The actions based upon ideas. Эти действия, они зависят от идеи. Not actions that comes out of consciousness of what is happening. То есть получается, это ты совершаешь действия, которые основываются на идеях, но не на сознавании того, что происходит. Become more pure, more enlightened, more. Вот все эти стать более просветленным, более чистым, more holy, более святым, more whatever. Более. То есть не надо этого ждать, надо просто стать сейчас и все. So there is no need to wait for that, just to become that, just now. To become what? Стать чем? What do you want to become? Чем ты хочешь стать? Can you see that for you? Can you see that for you to become, you have to exist first? Вот ты можешь понять, что для того, чтобы ты мог чем-то или кем-то стать, сначала ты должен быть, существовать. That you are. То есть ты есть. Before you. Для начала ты есть. Before you try to become. Перед тем, как ты попытаешься стать. That you already exist. Ты уже существуешь. Итак. I don't know if you're finding what I'm trying to say. Я не уверен, если ты понимаешь, что я имею в виду. I am. Я есть. I exist. Я это понял так. Я существую. I don't have to make an effort to exist. И мне не нужно напрягаться для того, чтобы существовать. I am conscious. I am aware of you. Я осознаю вас. I don't have to make an effort to be aware neither. И мне не нужно напрягаться, чтобы осознавать все это. And I'm talking to you. Я с вами разговариваю. See, and my body's moving. Мое тело совершает движение. I don't feel that I'm making any conscious effort. И при этом я не чувствую, что я напрягаюсь, прилагаю усилия. It's just happening. Все это просто происходит. Even if I don't know anything. И даже если я ничего не знаю. It doesn't really matter. I exist without knowledge. На самом деле это не важно, потому что я существую даже без знаний. If I lose all my money now. Если сейчас я потеряю все свои деньги. I exist without money. Все равно я существую без денег. If I lose body consciousness. И если я потеряю сознание тела. I exist without body and even consciousness. Все равно я существую без тела и даже без сознания. Then existence is there. That which exists is already there. Получается, что существование уже есть. То, что существует, и так есть. That which exists is conscious now. Consciousness is already there. И существование и так сейчас осознает. The manifestation is already there. Осознавание и так происходит, и проявленность происходит. See? Manifestation. Все вот уже есть здесь. Consciousness of the manifestation. Проявление, осознавание проявления. And that which is conscious of the manifestation. И то, что осознает проявление. They are already an indivisible unit. Все это является одним единым целым. The whole thing is already there. Все уже на месте, все уже есть. So seeking is a trap. Поэтому стремление или поиск — это ловушка. Любая цель — ловушка. Any kind of a goal is a trap. Absolutely. Совершенно верно. То есть вывод: ни к чему не стремиться. So there can be conclusion not to seek for anything. No, I'm not saying that. Но я не это имел в виду. Я и такого не говорил. Тогда можно другими словами? So, please, could you Потому put it in other words? Потому что я понял это именно так. Because that's the way I got Если, it. Если, конечно, осталось время. If we still have some time, of course. Actions happens effortlessly. Действия происходят без напряжения. Whether your actions are conscious or unconscious, they happen effortlessly. Они происходят сами по себе, независимо от того, эти действия происходят осознанно или неосознанно.
кажется, я понял. Можно зацепиться за эти действия, и они тебя. And then you can catch. Продвинут туда. You can catch these actions. Куда you can они catch. Едут? Куда плывут, они что? Плывут, летят. Ну, действия могут быть разными. Самолет летит, поезд едет. Can you catch this action? Вот это действие ты можешь схватить? Who is going to catch this action? Кто это такой, кто пытается уцепиться за действие? Is there you and this action? Есть ли на самом деле ты и действие? Is there you and this moment, or you are this moment? Есть ли такое, что ты и данный момент, или на самом деле ты являешься данным моментом? Скорее, я в нем присутствую. It's more like I am present in moment, in a moment. Exactly. Правильно. See? I am present in the moment. Exactly. Правильно. Means I am conscious. Это значит, что я осознаю. I am aware. Я осознан. Of what is happening. Все то, что происходит. And out of awareness of what is happening, я осознаю. И тогда из осознавания происходящего, if there is a need, если нужно, by itself, само по себе, effortlessly, без усилий, the knowledge can come, без чувства напряжения, может возникнуть какое-то information знание can come, или придет информация, an action takes place, и возымеет место какое-то действие. Out of being conscious. Просто за счет осознавания. Everything is a result of being conscious. Все такое является результатом того, что ты осознаешь. The dissolution of the sense of individuality is the byproduct of being conscious. И растворение чувства индивидуальности, чувства обособленности тоже является производной осознанностью. The dissolution of our ideological thinking is the result, the byproduct of being conscious. И только за счет осознавания того, что ты осознаешь, может исчезнуть как производная вот это все идеологическое мышление. It's not the result of actions or efforts. Оно не исчезнет за счет твоих усилий или твоих действий. Каких бы то ни было. When you are conscious that the car is coming while you cross the street, something happens. See? Когда ты осознаешь, что на тебя надвигается машина, тогда происходит какое-то действие. When you become conscious of the mosquito passing by, something happens. Когда ты осознаешь, что пролетает комар, что-то еще происходит. See? Somebody pass a paper, automatically hand gets extended. Вот видишь, тебе передают бумажку, и сама по себе протягивается See? Рука. Looking само at the по paper себе happens. Происходит смотрение на бумагу. You become conscious that you're not paying attention anymore. Вдруг ты осознаешь, что на ты больше деле, не слушаешь внимательно. You see that? Can и you ты see возвращаешься. That? Ты заметил это? Да. Can you yes. see that? Да. See? Any effort? И было ли в этом напряжение? Прилагал ли ты усилия для этих действий? Намерение было за этим? Good question. Очень хороший вопрос. I don't like to speak about see because I would rather repeat myself. I would rather repeat myself the simplicity of this and having to go through all this intellectual knowledge about spirituality and all that stuff. Я скорее буду повторяться того, и говорить о эти простые вещи снова и снова, чем увлекаться вот во все эти интеллектуальные рассуждения по поводу. Let's realize this effortless existence. Let's not talk about this. Давай просто возьмем и осознаем вот это вот существование без усилий. Let's Не надо говорить вокруг и ходить вокруг да около. Я согласен. I agree. Okay, then we have to go. Нам нужно идти. Благодарю. Thank you. What did I do? А что я такого сделал? Okay. Я много узнал нового. I have known a lot of new things. I knew a lot of things. I don't know a thing. А я ничего не знаю.